Нежной веточкой золотистой мимозы на землю пришел апрель. Зажужжали пушистые осы, зазвенела повсюду капель. Пробиваясь сквозь корочку снега, оживает подснежник лесной. И такое чудесное время называется ранней весной. Теплый ливень умоет березки и подарит туманный рассвет, а соловушка сказочной трелью отзовется с любовью в ответ. Но однажды издалека прилетит перламутровый ветер, и весенний волшебный вечер унесет за собой